Вітаю глядачів телеканалу Ради в ефірі. Програма власний погляд про якість послуг та безпеку здоров'я та життя маленьких українців влітку. Ми поговоримо в нашій студії з Сергієм Оріховим, головою Державної інспекції України з питань захисту прав споживачів. Я вітаю вас в нашій студії. Сергій Миколаєвичу. Ви з інспекцією побували в різних регіонах України. Хотілося б зрозуміти, яка мета була таких перевірок і які завдання стояли перед вами Це була. поручение <laughs> премьер-министра объехать все регионы, которые нужно поддержать в техническом или, будем говорить, в практическом задании защиты прав потребителей. Я был во многих областях. Это Запорожская область, Львовская, Тернопольская. Житомирская, и еще в плане стоит ряд областей, которые нужно посетить. какие объекты инфектировались на самом деле? На что зверталась увага? Э -э полностью э -э работали и местная власть, и инспекция, работали над э -э главными проблемами, которые есть у наших производителей, у реализаторов и также самого потребителей. Выслушивали все стороны, находили какое-то решение общее и решения принимались, чтобы такая тройка, которая главных будем говорить фигурантов на рынке это производители, реализаторы и потребители, чтобы они понимали друг друга и слышали друг друга для того, чтобы изготовлялась качественная продукция, реализовывалась правильно и чтобы наш потребитель не платил двойную-тройную цену за ту продукцию, которую делают или подделывают некачественно. То есть, практически можно так сказать, что вы изначали переможцев и на тех, на кого будут работать все основные ставки в том или ином регионе. Я правильно вас разумела? Чуть-чуть ну, не так. Но это соответствует угу. действительности, потому что когда мы работали с производителями и с этой большой аудиторией, то сразу на месте там э, было видно, кто э, готов работать честно, выпускать э, качественную продукцию согласно нормативным документам, э, а кому не выгодно Випускати продукцію согласно нормативним документам можна сказати взагалі вважати, що такі перевірки є плановими для Держспоживстандарту? І хотілося б, от скажіть, я так розумію, що це не перша інспекція, це не перша перевірка, і хотілося, щоб ви провели аналітику між попередніми перевірками, наприклад, минулого року, які проводилися і аналізувалися стан справ в тому чи іншому регіоні. Можна провести таку аналітику? Можно проводить такую аналитику, мы и проводим, но на сегодняшний день наша самая главная задача, чтобы в целом в Украине относились одинаково к потребителю. И наш президент Виктор Федорович Янукович на почти всех в совещаниях глав регионов постоянно поднимает вопрос защиты прав потребителей. А на последнее совещание э, задача была поставлена Государственной инспекцией по защите прав потребителей дойти до каждого села, до каждой семьи и до каждого потребителя, чтобы человек э, понимал, что за ним стоит государство, что государство защищает интересы граждан. Поэтому мы эту задачу и выполняем. Эта задача стоит на контроле у премьер-министра, который издал поручение Государственной инспекции. И ряд вопросов мы сегодня маем, поднимаем, поднимаем и контролируем для того, чтобы... Виповнить поставлену задачу президентом власне в кожному регіоні. Працює з Держспоживінспекції. ви отримуєте від них інформацію, аналізуєте і напевно направляєте якісь рекомендації. Тобто, в принципі, картина по Україні вам відома. А з якою періодичною здійснює інспекцію саме ви представництво центральної. Есть небольшое количество плановых проверок, которые утверждаются государственными администрациями, председателями государственных администраций и мною, председателем Государственной инспекции по защите прав потребителей. Но мы будем говорить... Вы не очень... подразумеваете инспекцию в таком складе, в представительском складе, ведь тех инспекций, которые проводятся на местах? Загалом ви попереджаєте про те, що приїдуть, знають власники тих чи інших торгових мереж, або об'єкти, які ви будете перевіряти, про те, що ви прийдете з інспекцією, готуються до вашого вас по старому закону, ми повинні і ми це делаємо предупреждаємо за 10 днів, що ми пройдемо на провірку, але mm -hmm. ні в якій країні міра, ні в Європі, ні в странах СНГ такого не то приблизительно, що на базаре. Нужно сказать ворам, что не проходите сегодня воровать, потому что сегодня милиция проедет вас задерживать. И так приблизительно у нас получается. Ведь такого принципа варто видеть я Сегодня, естественно, работают и общественные организации поднимают этот вопрос, что это неправильно, и в целом государство и власть это понимает. И нам была поставлена задача еще в 2012 году разработать кабинетом министров задача была поставлена разработать дополнение к закону об изменении этих 10 о предупреждении 10 дней и ряд пунктов которые будем говорить усиливают контроль и ответственность качество и безопасность продукции Якщо конкретизувати підсумки і результати проведеної інспекції, які проблемні моменти ви хотіли б сьогодні наголосити, на що варто звертати увагу? Ну ці проблемні моменти ми в 2012 році розрішили. Кабінет міністрів прийняв наше змінення і направив до змін до законопроекту Верховну Раду. Верховна Рада прийняла в першому чтені. эти все наши дополнения к изменениям. И сегодня у нас новая Верховная Рада работает. И я уверен, что уже новая Верховная Рада примет эти дополнения во втором чтении, которые подпишет президент страны. И мы будем уже работать по более новым и качественным. Показателям, контролюються як в Європі, так і у нас, тобто це має дисциплінувати виробників, Безусловно. Але от на сьогодні які проблемні моменти ви вже могли б назвати? Які проблемні моменти існують ще, і якщо навіть не на правовому рівні? Як їх можна виправити на рівні самого виробника? Чи можна на нього вплинути? От які моменти ви вже виявили в продукції? яка найчастіше? От найбільше трапляється яких саме проблем? на сегодня, за результатами вашей инспекции? Ну, как вам сказать, это такой вопрос, он более технического. Часто выявляется не, не товар? И какого э, спектра товар? Это харчевые продукты, это промысловое? Естественно, в 2012 году по поручению премьер-министра мы э, мониторили, проверяли и отслеживали производства детского питания детской одежды детских игрушек вы сами видели неоднократно когда премьер-министр лично посещал производителей реализаторов и естественно жестко реагировал на те процессы когда будем говорить недобросовестные производители и реализаторы зарабатывали сотни разов свои проблемы на наших на маленьком на нашем будем говорить здоровье и на здоровье нации будущего поколения это на наших детях и поэтому мы работали проверяли и вывешивали на сайт будем говорить ну так как бы Черный список такой был недобросовестных производителей вывешен на сайт Государственной инспекции. И они пытались срочным образом изменить ситуацию. И сами обращались в инспекцию, что перепроверьте нас. Мы уже как бы исправили ситуацию, исправили технологию. Которая вже більш качественною безпасною продукцією випускає, тобто, власне, Всего. той чорний список тих не недоброякісних не виробників, можна побачити на сайті державної інспекції, mm, а ще есть. де можна в ще в яких місцях оприлюднюються такі результати перевірок, де можна познайомитися. Наприклад, якщо в регіоні, якщо немає доступу до інтернету, вона десь є, можливо, в регіональних представництвах в регіональних это в основному средства масової інформації. газеты, журналы и вот в таком ключе территориальные органы, будем говорить, эту информацию доносили до наших потребителей. Тобто, якщо говорити загалом про харчові отруєння, це досить актуальна тема для літа. І на що які рекомендації ми можемо отримати від вас, на що звертати увагу батькам, і власне і не тільки діти отруюються, отруюються і дорослі. На що звертати увагу і де шукати інформацію, аби не піддатися спокусі і не купити неякісний товар? Ну, в літній період я би посоветував. нашим потребителям, чтобы они более внимательнее относились к тому товару, который покупают, и покупали его, естественно, в централизованных торговых точках. Это супермаркеты, магазины с кондиционерами. И смотрели на, будем говорить, документы происхождения товара, качество товара. І якщо немає супроводительних документів на ту чи іншу продукцію, то звісно, її не покупать. жодним чином, ви не рекомендуєте йти на ринки, на базари, купувати продукти там, адже пред'явити претензії до того продавця, який продає цю продукцію, досить складно, оскільки її немає сертифікату якості. А власне, щодо до сертифікату якості, він має обов'язково бути, його мають пред'являти навіть на ринку там, де немає документів на товар. Это естественно, осложняет Мают задачу, питание, например. Да, и осложняет задачу защитить нашего потребителя. Потому что если мы не можем так сказать решить проблему на месте реализатора и потребителя, то мы естественно обращаемся в суды третьей стороной и поддерживаем нашего потребителя. Так вот, в 2012 году к нам было 94 тысячи обращений граждан. Из них 88% было решено в пользу наших потребителей. Было возвращено 6 миллионов э, наличными деньгами, а тобто не товаром. То есть вы до справы, вы принимаете сторону, конечно постраждал стороны? Да, и так же самое... В перерості услуг жилищно-комунального хозяйства ми повернули 9 мільйонів гражданам за некачественні услуги. Власне, 2012 рік був таким показовим. Чи це вже така практика напрацьовується? І ви рекомендуєте звертатися або до центрального представництва, або до регіональних представництв <кас> Держспоживінспекції? Я можу сказати, от сьогодні відкрито, що. И у вас есть такая статистика, и все средства массовой информации имеют эту статистику, что э, за последние 20 лет, или будем говорить э, годы независимости, э, ну, ни один президент и ни один премьер-министр не занимался проблематикой защиты прав потребителя. И вы это знаете, я лично никогда нигде официально э, не слышал. 2012 год стал переломным. Указом президента Виктора Федоровича Януковича была создана Государственная инспекция защиты прав потребителей. Это как центральный орган исполнительной власти. Также само на контроле все проблемы, которые связаны с нашими потребителями, это у премьер-министра. Вы видели, сколько было совещаний кабинета министров, которые начинались из проблем защиты прав потребителей нашим премьер-министрам. Поэтому и процесс этот, будем говорить, начал работать в нашей стране, потому что уже ситуация дошла до очень крайней точки, когда качество и безопасность продукции... Государством, ну, будем говорить, очень слабо контролировалось. На сегодняшний день я могу с полной ответственностью сказать, что результаты видны. Конечно, мы еще не согласны с этими результатами. Мы будем их повышать уровень. Потому что и на уровне контроля здесь вот, не Безусловно, на уровне контроля качества и безопасности продукции, потому что на сегодняшний день поставлена задача президентом и премьер-министром такая. Якщо дійсно, якщо таке завдання поставлене, сподіваємося, що наше життя і здоров'я уже під захистом держави, тому будемо сподіватися, що йому нічого не загрожує. Принаймні, ви гарантуєте нам, що саме так буде, і ви будете більш поліпшувати і якісно стежити за тим, щоб і ми і жили краще, і наше здоров'я було. Під захистом держави Сергій Орєхов, голова державної інспекції України з питань захисту прав споживачів, був гостем в нашої студії. Дякую, що завітали до нас. Знайшли час для цього. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими і надалі. Якщо хочете більше знати про життя країни та події в Верховній Раді, на все добре.